неважно, кто кого и не поет, а нужно, чтоб мелодия была. Неважно, кто кого перепоет. А песен кучерявых пруд пруди, редеют гладкоствольные леса. Человек начинает что-то такое писать свое, у него не остается время учить хорошее, слушать хорошее, петь хорошее, как-то увлечен в основном собой. Я тоже как бы попал в эту ловушку.